Заделись и прослались, прочеслую, смотрю на нас, благодатное Господи, за Девом. Если бы у Солнце, правда, Христос, Бог наш, просвещай, сущий, во мне веселий, и ты старший, праведный, прибыл в обятие Советия Душ наших, дарующего нам воскресение. Господь, превышенный мир и все не высочина весах, Гораздуши твоему чистой человеке изменили на древем из ниян, святому головой нечистым духом, сократово их нельзя щеби соседские я, и жени из ниян, святому того, нечистым духом, сократил их нельзя щебниться сердце и я, Духопрелист, духов, а слухал служились. отрицаешь все лин, сатаны и всех дел его, всех ангелов его, всего служения его и всех гордыни его, отрицаешься. Отрицающийся лин, сатаны и всех дел его, всех ангелов его, всего служения его и всех гордыни его, отрицаешься. ли Христу? Сочеталась ли если Христу? И веру ешили ему, вы отвечаете, верую ему, я царю и Богу. я и на Евангелием радования во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. воистину души и тела. Слышание веры. Руцы Твои сотвористыми и создастыми. Во еже ходите по стопам заповедей Твоих. Крещается раба Божия Ирина, во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святого Духа, аминь. Облачается раба Божия Ирина в ризу правды, во имя Отца и Сына, и Святого Духа, аминь.

Господи, помимо, хему, спину, и святим, ис, а милости. Во имя Отца, и Сина, и Стебе Духа. Аминь. Господи, Борис, Господи, помилуй. Во имя Отца и Сина. И Святаго Духа. Аминь. Волосы и Кришну. будете все вместе дома сохранять. Крыжмой можно пользоваться, но не в бытовых случаях там. А вот если там она плачет, можно укрыть, не спит, можно укрыть. То есть так вот, в таких случаях. Так, в дом твой поклонится к охрану святому твоему. Восцерковляется право Божия Ирина во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Ныне отпущаешь работу, Владыко, ты и славу людей Твоих Израиля. Премудрость Пресвятая Богородица, спаси нас аминь. Благословим Благослови Христос, истинный Бог нашего и ради причистия Своей Матери. Преподобный и Богоносный Отец наших и всех святых, поздравляю с крещением Вашего ребеночка, Вашей девочки. Пусть Господь родителей укрепит воспитание доченьки, так и сидит за тем, что ребенок верующим и воцерковленным. Богом хранимым. Храни всех Господь. Ты у нас красиво. А -а -а. Сегодня нам выпала такая честь стать твоими крестными мама и папа. В этот день мы хотели бы тебе пожелать, чтобы ты росла счастливым, здоровым ребенком, на радость своим родителям. А мы со своей стороны сделаем все возможное для твоего духовного, физического развития и желаем тебе большого счастья. Аріночка, сьогодні ти обрала янгола-охоронця. Він буде охороняти твоє життя. Тебе найкращі батьки, найкращі родичі. Ми, в свою чергу, будемо охороняти твоє щастя, твоє здоров'я, твій успіх в майбутньому. Ми будемо завжди поруч зі святом.